Итак, сегодня вторник. Местное время 20 часов 10 минут. Мы приехали буквально полтора часа назад. Молдаване нас угостили вином, разным и вкусным. Люди пакуются, располагаются кто как может. От таких палаток это болгары. Сзади 50 поляки. Это наши, наш лагерь здесь. И болгары, и наши. И это, вот моя новая палатка которую я первый раз собрал. 27 часов за рулем. Настроение просто ах, удивительно какое. Никакое. Это идет великий спелеолог из города Русы. Нас да? город назван в честь Фиделя Кастро Рус. Да. Саша Попов. Самая длинная. Будем там работать. Да, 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 да. Вот, а мы таскаем шмотки и пакуем лагерь. Пока. Это арена, где происходят всякие мероприятия, торжества. Офигенный лес, чисто, убрано. мужи, которые охраняют нашу зону. Вот Саша Попов идет наверх. Нас отгородили от туристов. Вот. Вот такая вот площадка. Очень хорошо, очень красиво, все очень чисто. И вот когда мы были три года назад, эту базу еще строили. Здесь как бы администрация пещеры сидит. Я иду сейчас к автобусу, поснимаю автобус. Пока. Ну, это знакомая вам по прошедшим съемкам реклама, что здесь происходит на этой, в этой пещере. И вот тут такая, существует такой трехдневный туристический пакет, предлагаемые услуги, что входит в этот пакет. И приезжает толпа, отдыхает. Сейчас покажу гостиницу, где они живут. Так, это стоянка, где мы будем парковаться. Приехали в Молдаване, болгары, опять молдаване. Там ребята, которые следят за порядком. Вот это вот гостиница. И там сейчас центр находится всех организаторов. Это наш бус. Мы пакуемся, перебираемся в лагерь, уносим нужное и ненужное. Вот сейчас загоним бус сюда и пойдем пить и отсыпаться. Пока! Итак, поставили автобус, закрыли, захлопнули. Теперь начинается разборки. Что готовить на ужин? Кто будет готовить на ужин? Как будет готовить на ужин? Да. Кого? Вот этот монастырь. Это Хмельницкий. Через... Ну, вот в Албании. Через Салоники. Через Бреты. Да. Через Салоники. У нас там была в Сирине была база. Это наши идут. Вид сзади. А века усыкал вперед с Мартином. Это мы же во дворе монастыря. Вот такая штука на самом верху. Двор. Ну, мы сюда не заезжали. Так какие-то напитки, но мы без денег. Деньги не взял. Ни денег не взял, ни документов. Вот хотел. Вот это вот хотел. Тут можно остановиться и пожить. Это здание монастыря похоже на то. Вот. вокруг вот такие вот офигенно красивые горы, скалы. Ну много вам еще не сняли, пока ехали. Магерница закрытая. И судьба, значит, сегодня нам. А вот это вот источник живой и мертвой воды. Для тех, кто умер, мертвая, для тех, кто живой, живая вода. Попробуйте. Итак, проводим смелый эксперимент. Питье воды. Дай мне крениться водички напиться. Вот так вот. И козленочка мне стала. Поэтому сказки не будет. Пока. Так, Мартин рассказывает про строительство храма, 14 век. Построил в последнем царе болгарском. Это исповедальня. И наверху колокола. Звонится по-нашему. Итак, наша спеля группа готова для крутого заброса. 9-километровую пещеру. Юра делает снимок жены последний раз на память и отправляет ее первой. Давай, ребенок, лезь. А что там есть? Там сейчас нас удиви, заходи. Итак, на покорение с пещеры уходит Алена. Так, группа забросилась. Осталось дождаться их выхода и идти дальше. Потому что это не та пещера, но они об этом еще не знают. Итак, черт дернул идти в эту пещеру. Но мы были по году здесь с Жанной с Малым. Только были, вот там есть смотровая площадка, вот с той стороны, куда я сейчас вас веду. Вон там вот. Где-то. Вон там мы были на площадке, сюда мы не поднялись. А тут пещера. Вот оттуда мы приехали. Вот такой вот живописный уголок. И внизу шумит река. Но ну, а я по входу в пещеру пока. Вот я поднялся немного выше ракурс. Такая тропинка. Вот край. То есть пол шага влево. И ты гудишь вон туда. Вон туда, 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 туда ты гудишь. Как метелик. А мне идти еще туда. Идем туда. Идем туда. Туда-туда, туда-туда, туда-туда. сколько еще идти не знаю но над башкой такие вот скалы вот такой вышины вот такой ширины упирающийся в облака ну а я иду это автобусная стоянка сюда можно добраться маршрутным автобусом Львов сукулук а это гостиница при ней это века который нас сюда завел да. а это а гостиница вот гостиница мы туда будем поднимать, будем там ночевать. Называется Ласочки на гнездо или Альпинистский приют. Или Дятловый приют. Все, пошли мы назад. Мы не туда как заперли, не в ту пещеру. Сильный ветер. Очень большое приближение, памятник воинам. Ветер такой, что сдувает практически. А мы возвращаемся назад, потому что проскочили вход в ход пещеру. Оказывается, это было так, где мы были с малым позапрошлым году израной Но сейчас что-то так вот ломанули за векой, века за иной. И теперь мы чешем назад. Итак. Ты что, наверх поднимал или тут ходил? Наверх не поднимал? Нет. Они спешили. Это надо как безы. Они спешили просто. 18 часов. Они уже все да, да, Тут да, прохладно. Да, Очень да. даже прохладно. Да. Это радует пока. Да, что, что будет дальше, непонятно. Сейчас да. мы пойдем неведомыми тропами туда. Да. Итак, Золдуштов, да. Турбестер. Да. Тешусь с да. пещеру. А? Тысячи молодых стрелоков учились здесь. Ага. Это были, был полигон. После этого полигона выживали не все, но кто выжил, оставались. Сейчас увидишь под камерой, где трава. Это да, По тропе все сколько. Тропа жизни. Вот, да. Вот, здесь тут маленькие салатитики маленький, да. Тут, можно быть, сказать, то единственный. Слушай. Бедно, бедно, потому что это думает, это не лужи, ну, надо быть осторожно. И на засвети было, он вес потерял. Потерял резкость. Тут недостаточно засветить. Ты фонаришься на засвети. Мешо светит нормально. Проходишь нормально. А пещера называется... Там у нас дома Потому что второй этаж, этаж там, там без света. У нас в Болгарии это называется темная нефть, когда он без Еще mm -hmm. другое, э, доломит есть примеси, которые дают черные цветы. Ну а дубка это почти как у нас Дым. на Украинском я дубке. Я, дубке, да. У них это пещера. Это ну, как в Печерске посер... как... называют... Перделька. Тут как бы там дубка в конце. То есть на болгарском это пещера. А -а -а -а. Ой, смотри, как Пещера, это у них города называется. Вот. есть пещерская... Пещерская это в Раке. Это город, называется пещера. Пещера. Пещера, у них дубка. Алик, ты туда подсветил или... Никуда не подсветил. Посветим туда вот? Вот там идет вода. Да. Да. А вот это озеро, которое там, да, это примерно такой же температура здесь воды, да? которая, да, вы знаете, где купались? Это вода, которая здесь, она вот да. там в Вот семейное фото. В рамке, сразу в рамочке. Тут тоже что-то семейное фото. Ой, это Ой, а мы, Папа, а мы сейчас дальше. Фурно это по болгарскому фурно, как Щель, узкая а, щель. Нет, хлеб, там где хлеб П печь, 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 печь и э, мы не форму курю. Нет, нет. Маленькая Полукруглая. полукруглая. Маленькая печь. О, это что печь. такое? Да. Это ноги. А ага. ну-ка. Кто-то у нас. Это, это века светит прямо не не сюда. фонариком его не видно. Только ничего. Ни хера не слышно. Это же вид водопад. Вот там внизу. труба, по которой век отходит. Это Ина, Артем. Вот, а пассажир в одну сторону. Народ сидит и балдеет. Так хвостик. Привет ушел. там водопады. Вот освещают, освещают. Итак, мы третий день в Болгарии. Уехали фиг знает за сколько километров. Это пещера проходная. Вот там вот выход. Тут вот Дана. Вот это вот 42 метра до потолка. Это крик, там приехали туристы, верещат. Вот выход дыры на поверхность. Стоять очень неудобно, все трясется. Такая интересная штука. Как оказалось, пещер в Болгарии дофига. Есть плата Платок, на которых вообще просто дыра куча и вертикали и горизонтали и чего тут только нету вот века с мартином наши путеводители водят нас неведомыми тропами ну, не знаю как камера передаст не передаст тут упираются дырки в потолке вот такие вот Стены с отрицаловкой, то есть так просто не, подня... не поднимешься. Есть места, где занимаются скалолазы, альпинисты. Ну, в общем, экзотики хватает. В этих дырах куча птиц, верещат. А мы идем дальше. Так, мы вышли с пещеры проходной. Это вот реклама. Но это надо было здесь повернуть пойти туда, откуда мы вышли. Но мы зашли с другой стороны, с красивой. Заехали на асфальт вот туда. Там домик один. Дальше домик второй. Сейчас я вам его покажу. Так, это инфорс... информационный центр Горлуковского района пещер. Тут какая-то информация, но сейчас здесь никого нет. Топаем дальше. Вот это место, откуда мы вошли. Только шли понизу. Называется сквозная. Вот такая штука, 42 метра высотой. Это стоит наш бус возле гостиницы. Здесь сделали спели дом, но его не провели по документам. Его взял человек в аренду, но тут, когда людей много, когда никого. Так, заходим в автобус, я его сейчас перегоню к людям и едем. Так мы вернулись с поездки в пещеру проходную. Я на вертикаль еще не пошел. Это вот гостиница. Это сейчас база семинаристов. Это вот площадка, где приезжают туристы, приезжают любители полазить по пещерам. Вот стоит наш бус Юра с Иной с Харькова бочка с водой вот в принципе вернулись к домику. Идем к своим палаткам пока Итак, сегодня четвертый день, как мы находимся в Болгарии Голос не потому что пропит, а потому что только что продраил морду Саша Попов умывается возле палатки, наши все еще дружляют. Тишина, гладь, склад продуктов, и только болгары уже встали гомонят, завтракают, а мы еще не ловим мышей. не прошло и полчаса, как украинский лагерь ожил. Пришли гости, агитируют нас в водную пещеру на сентябрь месяц. Но основной лагерь спит. Основной лагерь еще не чухается. Как в известной песне, и скачет тот, кто меру пил, кто перепил, тот плачет. Так, мы, это у нас день четвертый. Мы поставили бус внизу и тащимся в пещеру. Подъем нехеровый. Народ он там внизу. Все время хочется пить. Хотя вот сейчас облака, ветерок. Вот такое вот красивое место. Горы. Вот те, кому не сидится, долбодятлы идут в пещеру. А я иду их снимать. Я в пещеру не хочу ходить, но придется идти, потому что надо снимать. Судьба такая. Так, я прилетел первый. За мной приехал век, но как он летел и не успел снять. Не судьба. Но еще у нас есть юрец с двумя инами. Ты на дядю Шуру Тут толпа на входе уже одевается. Вот это вот вход. Итак, мы нареште приперлись к пещере, как она называется кстати? Гардона дупа. То есть пол, полная жопа в переводе с болгарского. Нет. Это наши друзья из Харьков, Хмельницкого. Да. Хмельницкий, да? да? Сначала Хмельницкий. Так века, такие, века, таки, да, века таки пролетев на жопе полтора километра, таки решил не на жопе. в пещеру. А, он, да, он Жопа кар... у меня целая, он могу торм... показать. Тормозил кар... карданным валом. Покажи, народ одевается не для входа в пещеру. Так, народ повыходил из пещеры переодевается. Я камеру не взял, не рискнул, а вообще-то зря. Потому что можно было спокойно взять, полазить. Мама, да, получилось бы классное кино. Народ пакуется, готовится на выход. Так мы вернулись в пещеры. Тут фестиваль, нас не пустили ни хрена. Тут вот всякого понавешивали национального бытового. Толпа лезет фотографироваться. Всякая нямка, всякая херямка. Сейчас пойдем поснимаем, посмотрим, что там происходит. Смотрите, всевозможные изделия. Всевозможные сувениры. Парашки, камушки, изделия серебра. Тут чего-то только нету. Ищите и обрящите. То есть такая целая выездная сессия, целая лавка всего чего угодно. Тут же золото, бриллианты, неизвестно из чего. <music> Это все юбилей, тут всевозможные вещи. и завлекала в КамАЗе Кремы. <плес> Выступает национальные ансамбль, видно, с разных районов, с разных регионов. Тут нямка. Момичите на сцене. сувениры. Направихте ли один Нека аплодисменты за тех. Браво! Вот это вот поставили палатки, сувениры, жрачка. Тут видно Браво. будет большой костер. Итак, последний, сегодня пятый день. Последние минуты возле Деники. Дана охраняет машину. Так вот мы удачно заехали, нам повезло. Возле мусорника. Уже очень многие уехали. Молдаване уехали, Харьков. Не Харьков, Хмельницкий уехал еще вчера. Остались Румыны, болгары, поляки уехали. Вот пакуются, пакуются болгары. Юра тащит рюкзак со шмотками. Веки, как всегда, не должно быть. Века все дает кому-то советы. Я оказался прав. Вот то, что осталось от нашего лагеря. Практически ничего не осталось иду носить шмотки пока итак продолжение воскресенья пятый день как мы в болгарии вот мы приехали на какое-то озеро начинаем разбивать лагерь район какой-то такой непонятный где мы что мы назад были в бассейне поплавали в каких-то ваннах но это не верщец этот вот временный бардак возле машины. Моя маленькая палатка уже готова. И Юра с Аленой и Саша с Даной разбирают свои палатки. Итак, шестой день пребывания в Болгарии. Телефон до сих пор не работает. Телефон, туда. да, телефон не работает, Юра пожаловался. Раннее утро. Мы как-то рано сегодня встали, погода офигенная, солнышко, благодать, природа, и мы с немытыми мордами, зачуханные, но готовимся к завтраку. Так, оказывается, утро шестого дня не такое уж и паршивое, соседи насобирали раков в офигенном количестве, это остатки от того, что было вчера, это то, что сегодня варится. Сейчас должен приехать Мартин и удивиться, что в Болгарии есть раки. <свист> да. Это лагерь соседей, вы его видели издалека. Теперь вы видите наш лагерь издалека. Привет, а вот и приехал Мартин. Встреча на Эльбе продолжается. Банечка, баночка, Банечки, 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 привет! Не Нет, с супругой приехал. Нету Доброе ни. утро. Доброе утро. Доброе утро.